в Ханты-Мансийском автономном округе. Значит, директриса школы, которая работала в полиции до этого, и я скажу, бесследно это не прошло. Она настучала на девочку, у которой были косички, как ей показалось, желтого и синего цветов. У нее команда, там она каким-то спортом занимается, она в цветах команды сделала. Ситуация достигла абсолютно как вот предельного идиотизма. Так что случилось со школой? Школу начали звонить, сообщать о минировании, и там постоянно эвакуируют. Они ушли на дистант в результате. Только потому, что дура директриса решила настучать на девочку. А почему она решила настучать на девочку? Потому что за жопу за свою боялась, потому что думала, что если кто-то вперед нее настучит, то ей попадет. Вот почему. Если ты не окончательный дурак или дура, то думай о том, что когда ты входишь в какую-то ситуацию, вот в данном случае, казалось бы, безобидную для директрисы, абсолютно выигрышную, настучать на девочку, думай, как ты из нее будешь выходить.